Привет, дорогие друзья! Мы планируем перевести это видео на все языки мира, поэтому я буду объяснять максимально, чтобы было максимально понятно даже тем людям, которые не в теме. Итак, Служба безопасности Украины вызывала меня на допросы, прекрасно зная, что меня нет на территории Украины. Для начала, СБУ сообщила Центральной избирательной комиссии, что Шарий выехал из Украины в 2012, а Клюев в 2014. Служба безопасности Украины сама своим собственным письмом сообщила в Центральную избирательную комиссию, что меня нет в Украине. Более того, что я не могу в Украину въехать. Здесь с тех пор он не возвращался на украинскую территорию. При этом сейчас СБУ, желая создать видимость, как будто бы они не знают, что меня нет на территории Украины, удалила новость о том, что меня нет на территории Украины, со своего официального ресурса. Это очень смешно, потому что в других ресурсах, в новостных ресурсах сохранено это письмо. Вот это письмо. И вот здесь четко сказано, что кроме всего прочего, в решении Шевченковского районного суда указано, что Министерством безопасности и юстиции Нидерландов проинформирована Генеральная прокуратура Украины касательно наличия у обвиняемого Шария статуса беженца, что делает невозможным его передачу Украине в соответствии с Женевской конвенцией 1951 года. Эта же информация о том, что глава СБУ Баканов сообщил данную информацию, есть еще до сих пор на Фейсбуке Службы безопасности Украины от 3 июля 2019 года. Скорее всего, оттуда они также это уберут. Если мы извлечем информацию, которая сейчас снесена с сайта Службы безопасности Украины, мы прочтем вот это вот. Как и обещали, Служба безопасности отправила письмо. И в этом письме как раз достаточно четко указывается, что Анатолий Шарий пребывает за территорией Украины и не может посетить территорию Украины. При этом, как вы знаете, Служба безопасности Украины сделала вид, что не знает, что я нахожусь за территорией Украины и имею статус беженца, что делает невозможным мое посещение территории Украины. Они меня вызывали на допрос. На допрос пришли мои адвокаты, и они, ввиду того, что я якобы не явился на допрос, хотя я говорил, что я готов участвовать в любых следственных действиях путем видеосвязи, что позволяет Криминально-процессуальный кодекс, они объявили меня во всеукраинский розыск. Но помимо всего этого они показали подозрения. И вот здесь вот мы переходим к самому главному. Я уверен, это будет интересно не только нам, но и всем жителям Запада, Европейского Союза, Соединенных Штатов Америки, Азии, Евразии и остальных. Потому что это официальный документ предъявления подозрения Шарию. Читаем. Уведомление о подозрении 16 февраля. Следователь 3-го отдела Следственного управления Главного управления СБ Украины Киевской области лейтенант Савенко Олег Олегович сообщил: Шарий Анатолий Анатольевич, проживающий по адресу Киев, Вадима Гетмана 43. Я должен заметить сразу же, что дома Вадима Гетмана 43 в Украине нету. Корпус А, квартира 450. Корпуса А там также нету, потому что дома такого нету. О том, что он подозревается в совершении преступлений. Государственная измена, то есть деяние, умышленно совершенное гражданином Украины в ущерб суверенитету, территориальной целостности и неприкосновенности информационной безопасности Украины, а именно предоставление иностранному государству, иностранной организации и их представителям помощи в проведении подрывной деятельности против Украины. Вторая статья в разжигании национальной вражды и ненависти, унижение национальной чести и достоинства. Фактические обстоятельства уголовных преступлений, совершении которых подозревается Шарий. Мы переходим к фактажу, приготовьтесь. Итак, в 2013-2014 годах у гражданина Украины Шария при неустановленных досудебным расследованием обстоятельствах возник преступный умысел на совершение действий в ущерб суверенитету, территориальной целостности, неприкосновенности, обороноспособности, информационной безопасности. Так, при неустановленных расследованием обстоятельствах в период 13-14 годов Шарий, будучи гражданином Украины, вступил в предварительный преступный сговор с представителями иностранного государства Российской Федерации и организаций этой же страны, а именно российских телерадиокомпаний. И по мотивам явного пренебрежения к украинскому государству
и украинскому народу дал согласие на оказание помощи представителям иностранного государства в проведении подрывной деятельности против Украины. Итак, мы давайте пролистаем все, как я подрывал деятельность. Я вам скажу точно, что там не указано конкретно, где я, с кем я договорился о подрывной деятельности и так далее. Это все не установлено. Давайте перейдем к фактажу, потому что они здесь показывают четко, в чем я обвиняюсь и за что. Это самое главное. Так, весной 2014 года, находясь в городе Рига, Латвийской республики, Шари, действуя умышленно, с целью причинения вреда суверенитету, территориальной целостности и неприкосновенности, информационной безопасности Украины, подыскал информацию, я подыскал ее, и предоставил ее в режиме интернет-видео соединения в интервью ведущему российского телеканала «Звезда». Во время этого интервью Шари сознательно извращенно осветил факты и события путем целенаправленно выгодного влияния, распространил специально подобранную недостоверную, неполную и предвзятую информацию о проведении антитеррористической операции, применив при этом такие ложные выводы в отношении военнослужащих. Патриотами Украины нужно называть точно не их. Здесь все достаточно четко сказано, что я сделал. Давайте теперь перейдем на телеканал «Звезда». Настоящим патриотом Украины сейчас нужно называть уж точно не их, а, к примеру, беглого репортера Анатолия Шария. То есть Служба безопасности Украины в своем подозрении приписала мне не мои слова, а слова ведущего. Читаем далее, что мне предъявляется. Сила в правде, а не в машине украинской пропаганды. В принципе, даже если бы такое сказал я, в этом, конечно, нет никакой государственной измены. Но давайте послушаем. Как в том фильме, он уверен, сила в правде, а вовсе не в машине украинской пропаганды. Лилия Валеева, Артем Меркуш. Это все. Эти слова также не принадлежат мне. Служба безопасности Украины всерьез обвиняет меня в том, что в ролике сказаны две фразы, которых я не говорил. Что еще я говорил в этом ролике? Кстати, интересно, да, в этом интервью. Во-первых, разоблачал фейки. Это доходный дом Павлова, а находится он по улице Сумской, 108, но не в Славянске, а в Харькове. Это фактическая информация. И они приводили там пример моей фактической информации. На момент этого видео, кстати, интересно, у меня было всего 47 тысяч подписчиков на YouTube. Конечно, информационная война, и она с одной и с другой стороны бывает, идет без правил. Это в этом же интервью я рассказываю об информационной войне, которая с обеих сторон идет без правил. При этом он подчеркивает, с Россией отношениями не связан. Вы мне покажите, когда я вообще говорил, что я там фанат России. Никогда в жизни такого не было. И такого на самом деле не было. Я говорил, что я фанат российской живописи, что я фанат российской кухни, это классно, да? Российских песен классических, мне очень нравятся, Лемешев и так далее. В общем, в этом обвиняет меня Служба безопасности Украины. Идем дальше. В неустановленном месте на собственном телеканале Анатолий Шарий, у меня нет телеканала, который функционирует на видеохостинге YouTube, режим доступа тра-та-та, разместил видеозапись под названием «Шарий невменяшкам. Спуститесь на землю». Это чистая ложь. СБУ приводит мне в вину видео, которое было посвящено определенным людям. Ни в одной европейской стране это никогда в жизни не подпало бы под разжигание межнациональной розни. Но самое главное, что это статья 161, эта статья считается легкой, срок давности возбуждения уголовного производства по ней 3 года. В других странах даже меньше. Поэтому welcome, конечно же, высылайте эту информацию в Евросоюз, это будет крайне интересно. 2,5 раза уже прошли сроки давности по этому материалу. Дальше. 18 сентября 2014 года, реализуя совместный преступный замысел, Шарий на собственном канале Анатолий Шарий, функционирующем на видеохостинг YouTube, действуя умышленно, продолжая оказывать помощь представителям Российской Федерации в проведении подрывной деятельности против Украины в информационной сфере, находясь в неустановленном месте, разместил видеозапись под названием «Москвич, воюющий на территории Украины», в котором сознательно и искаженно распространил специально подобранную недостоверную информацию, направленную на деморализацию народа и армии, подрыв морального духа населения и армии Украины, одобрение насилия и жестокости по отношению к вооруженным силам Украины. С указанной целью Шарий умышленно применил следующие высказывания. «Русские воюют с нацистами»,
Армейцы, ограниченные люди, глаза как у рыбы. Указанная информация, согласно заключению экспертов, является одной из форм подрывной деятельности, а именно пропаганда с признаками провокации, как действия, направленные в ущерб государственной безопасности, суверенитету и территориальной целостности страны. Переходим к видео. Первое, что я говорю в этом видео. Вместе с сепаратистами воюют россияне. Это абсолютно четко, это абсолютно ясно. После этого я предоставляю возможность высказаться человеку, у которого берем интервью, по всем канонам интервью. Того, что происходило на Донбассе, русские воюют с нацистами. Оказывается, Служба безопасности Украины в очередной раз приписывает мне слова «русские воюют с нацистами», которых я не говорил. С армейцами, да, пересекался. Настолько ограниченные люди, что просто как бы я в шоке. Опять, это слова принадлежат не мне. То есть в своем подозрении они указывают, что Шарий сказал то-то, то-то, а на самом деле Шарий этого не говорил. Бессмысленно вообще, глаза как у рыбы. Все, они хотят привлечь меня к ответственности за слова, которых я не говорил. Далее. Продолжая реализовывать совместный с представителями иностранного государства умысел 10 октября 2014 года, действуя умышленно с целью причинения вреда суверенитету, территориальной целостности, неприкосновенности информационной безопасности, находясь в неустановленном месте, провел диалог с автором канала Дмитрий Шилов. Так, под названием Анатолий Шарий «Путин Немцов в своей жизни», в котором сознательно и предвзято подал информацию о действиях президента Российской Федерации, в том числе по агрессии Российской Федерации в отношении Украины, а именно, что геополитические интересы Путина являются главными по сравнению с выполнением Российской Федерации международного права. При этом Шарий использовал такие выражения: «То, что он делает, многоточие, значит так и дано». Это как в оригинале «дано». Он не обязан думать, что было бы хорошо Украине. Указанная информация является одной из форм подрывной деятельности, а именно конкретной, поданной сознательно, направленной на распространение, специально подобранной предвзятой информации касательно оправдания действий президента Путина. Переходим на канал Дмитрия Шилова и смотрим, что я сказал. Смотри, ну ведь на самом деле голосуют ведь за него, да? Ну понятно, за кого, о ком мы говорим. Но ведь голосуют. Ведь нельзя сказать, что это все фальсификации, это бред сказать. Реально что поддерживают, потому что альтернативы нет. Ну так вот, в таком случае, значит, это тот человек, который нужен тем людям, которые за него голосуют. Все. Служба безопасности Украины всерьез хочет выдать вот это вот за оправдание действий президента Российской Федерации, что подпадает под определение государственная измена. Я не фанатею от политики, я не хочу углубляться, да, конкретно от каких вопросов в политике, во внешней той же самой политике. Это Служба безопасности Украины мне в вину не ставит. Но то, что он делает, мне кажется, это то, что ведь его поддерживают. Если поддерживают, значит так и надо. Как это представлено в материалах Службы безопасности Украины? То, что он делает, значит так и дано. Имеется в виду, значит так и надо. Они вырезали, конечно же, серединку и пустили вот это вот абсолютно вне контекста. Это всерьез предъявляется мне как государственная измена. А дело в геополитических интересах президента Путина. И он не обязан думать хорошо, чтобы было хорошо Украине. По мнению Службы безопасности Украины, я должен был заявить, что президент Путин обязан думать, чтобы было хорошо Украине. Когда говорят, кстати, что наши, да, которые ходят с триколорами, что ваши, ура-патриоты, рассказывают, он хочет, чтобы было хорошо Украине. А почему он должен этого хотеть? Он президент России, он хочет, чтобы было хорошо России. Это абсолютно очевидные вещи, тем не менее СБУ ставит мне их в вину. Предвзятая информация касательно оправдания действий президента Российской Федерации, в том числе по агрессии Российской Федерации в отношении Украины. Идем дальше. Позже, 24 мая 2017 года, Шарий, действуя умышленно, осознавая, что своими действиями оказывает помощь представителям иностранных организаций, дал интервью на России-1,
в 60 минут, в котором сознательно, искаженно распространил специально подобранную недостоверную информацию относительно языкового вопроса в Украине, в частности, о якобы неприятии украинским обществом деятельности государства по введению квот на использование русского языка в средствах массовой информации. Указанная информация, согласно заключению экспертов, является одной из форм подрывной деятельности, а именно пропагандой многоязычия. Это написано в тексте. Это пропаганда многоязычия. Таким образом, это подрывная деятельность. Посмотрим. Ну, конечно же, украинский язык в Украине понимают все. Это, ну, то есть, кто не понимает, я не знаю таких людей, которые бы не понимали украинский язык. И с другой стороны, это очень весело, потому что, вы знаете, жгучие патриоты, которые производят контент именно в Украине, там, 95-й квартал, они вдруг сейчас начали очень сильно желать втиснуться в 25% русскоязычного контента. 95-й квартал – это детище нынешнего президента Украины. На то время он еще не являлся президентом Украины. Но сегодня они вспомнили именно это мое интервью, где по сути я говорю о том, что украинский язык понимают в Украине все, в качестве того обвинения мне по статье «Государственная измена», когда я говорю о том, что детище будущего президента пожелает втиснуться в языковые квоты для того, чтобы свои шоу вести на русском, а не на украинском. То есть они-то ведь где-то там понимают, что не пойдет у них по-украински так, как у них сейчас идет. И вот это вот весело. Это на самом деле очень забавно за этим наблюдать, за тем, как эти люди, которые создают постоянно такие патриотические многие передачи, они сейчас очень вдруг захотели втиснуться именно в 25%. Вот это вот забавно. Я рассказываю про 95-й квартал. О том, что на самом деле они хотят втиснуться в языковые квоты. При этом, вдумайтесь, я даже не осуждаю эти языковые квоты. Но по поводу украинского языка я же говорю, что понимают все. Просто мне кажется, что это один из шагов, что дальше они будут внедрять какие-то новые запреты. И вот это вот уже, конечно, печально. Вы, конечно же, спросите, где здесь дезинформация, где здесь что-то, подрывающее основы государственности Украины. Я не говорю плохо про квоты, я говорю, что их даже понять можно было бы. В квотах-то ничего там такого прям потрясающего, ужасающего нет. Другое дело, что, конечно же, когда они требуют этого же, ну или там условно этого, от региональных каналов, где люди ну так привыкли, они так живут, это называется уже, конечно же, через колено. То бишь, я тогда даже не осудил квот, что я сейчас сделал бы с огромным удовольствием. Даже тогда на российском канале я не осудил эти квоты в 2017 году. Больше всего это ударит по производителям контента, которые отлично знают, на какой контингент этот контент направлен на русскоязычный. И сейчас попрыгают Зеленский и все остальные, это будет очень-очень забавно. Я так понимаю, что в 2021 году это интервью мне вспомнили именно из-за Зеленского. Ну а по поводу того, что одной из форм подрывной деятельности является пропаганда многоязычия, я не знаю, как это даже можно охарактеризовать. Пропаганда многоязычия как подрывная деятельность против государства в 21 веке. Эта страна претендует на то, чтобы быть в Евросоюзе. Пойдем дальше. В дальнейшем, 12 декабря, Шарий, действуя умышленно, продолжая реализовывать умысел, посредством интернет-видеосвязи выступил на телеканале «Россия-1», в который принадлежит Всероссийское государственное телевидение, в программе «Кто против?». Видео данного выступления было размещено на канале «Россия-24». Под названием «Анатолий Шарий опубликовал документ о причинах пожара в Доме профсоюза «Кто против?», в котором Шарий сознательно, искаженно освещает факты о событиях во время революции достоинства. В частности, Шарий предоставляет неправдивую информацию о деятельности группы химиков, которые якобы изготавливали взрывчатые вещества для участников данных событий. Указанная информация, согласно заключению экспертов, является одной из форм подрывной деятельности, а именно провокации конфликта между политическими силами в государстве. Конечно же, я не выходил в эфир этого российского телеканала. Это проще простого перепроверить. Это первое. Теперь второе. Вот
Интересное очень расследование проводит Анатолий Шарий, и он публикует и документы, и видео. Я думаю, что мы только в начале этого пути, этих публикаций. Но вот одно из последних, давайте посмотрим. Они цитируют мой YouTube-блог. Я не выходил даже в эфир этого телеканала, поэтому в эфире этого телеканала я произнести ничего не мог. Что же я показывал в своем блоге? Я показывал материалы оперативно-розыскного дела Службы безопасности Украины, а также я обнародовал оперативные видеозаписи, которые свидетельствуют о том, что в Доме профсоюзов действовала лаборатория так называемых химиков. Это видеозапись, видеоподтверждение. Мы идентифицировали всех людей, которые в этом участвовали. Я, тем не менее, по мнению СБУ, искажал и манипулировал, а также выдумал вот эту информацию. Касательно деятельности группы химиков. Это доклад, сами понимаете, чей? Службы безопасности Украины. В ходе реализации оперативно-розыскных мероприятий получена информация касательно деятельности в помещении Федерации. Я не выходил в эфир, они меня обвиняют в том, что я вышел в эфир. В эфире меня не было. А вот эта информация прекрасно известна Службе безопасности Украины. Я провел журналистское расследование, на что бы я имел право в любом цивилизованном государстве, но только не в Украине. В Украине меня обвиняют в том, что я покусился на святую революцию достоинства, обнародовав фактические данные о том, где производились взрывчатые вещества. Договаривались. Они лабораторию называли «Муравейник». 11 февраля в помещении «Муравейника» пребывали 3 лица. Патриот, Белов и еще какой-то человек. И они, Патриот вот в частности, обговаривал. Это я зачитываю материалы следствия Службы безопасности Украины. Служба безопасности Украины отлично знает, что эти материалы абсолютно правдивы. Эти материалы подкреплены оперативными разработками, оперативной съемкой и так далее. Далее они продолжают цитировать мой видеоблог. Я в эфире не появляюсь. Сектор собирался захватить здание Сушия. Опа! Этого не знал, конечно же, Горбатюк. Нет, конечно же, он это знал, потому что все эти документы... Служба безопасности Украины обвиняет меня в том, что я посредством видеосвязи вышел на канал России и начал там сообщать неправдивые данные. Эти данные абсолютно правдивые, они подтверждены видеозаписями. Второе, я не выходил в эфир российского телеканала. Пошли дальше. После этого 16 декабря Шарий, действуя умышленно, сознательно, желая нанести ущерб суверенитету, территориальной целостности государства, вышел опять на российский телеканал «Россия-24», где вышло видео под названием «Любопытные факты о мирном Майдане», в котором Шарий сознательно искаженно осветил факты о событиях во время революции достоинства и распространил ложные утверждения. Цитата. «Там производят взрывчатые вещества, там засели террористы». Указанная информация, согласно заключению эксперта, является одной из форм подрывной деятельности, а именно провокации конфликта между политическими группами. Проверяем правдивость подозрения Службы безопасности Украины и выход Шария в эфир российского телеканала. Активистов. Левый берег тоже. Взрывчатку в Дом профсоюзов подбросили, сообщает активист. В очередной раз СБУ врет в своем подозрении. Я не выходил в эфир, они цитировали мой YouTube-блог. YouTube-блог, подтвержденный всеми фактическими данными. Это Анна Купина. И опознали ее вот с помощью вот таких вот технологий Службы безопасности Украины. Также в курсе, что это за человек. Сегодня Служба безопасности Украины в своем подозрении вписала мало того, что ложь, клевету по поводу того, что я выходил куда-то в эфиры, распространял какие-то данные, которых я не распространял. Они, помимо этого, говорят, что вот эти все документы выдумал я сам. Ну хорошо, если я их выдумал, тогда Анна Купина может подать на меня в суд за клевету, да? За клевету и отсудить 1500 гривен. Но это ни в коем случае не государственная измена. Далее, 14 сентября Шарий, действуя умышленно, продолжая своими действиями наносить ущерб суверенитету, территориальной целостности, меня больше всего поражает территориальная целостность и неприкосновенности информационной безопасности Украины, находясь в неустановленном месте, путем прямого включения выступил на телеканале «Россия-1», где рассказал про преступление УПА. Так Шарий сознательно применил следующие ложные, направленные на искажение исторических событий высказывания. ОУН – террористическая организация, шовинисты, бандиты и убийцы. Остановили поезд,
который двигался. Остановили, начали убивать пассажиров. Сразу же вам скажу, этот эфир также находится в открытом доступе. Вы можете на него перейти. Откуда они взяли, цитирую, информацию террористическая организация, шовинисты, бандиты и убийцы, я не знаю. Потому что я этого в своих словах точно не нашел, но даже в словах гостей я этого не нашел. Да? Ну и теперь, как я включился в этот эфир. Захоронены там люди, которые участвовали в неком мероприятии, которое называется рейд. УПА на пассажирский поезд на маршруте Белжец-Рава-Русская. Воины УПА, которые похоронены в этой могиле, остановили поезд. Ну и начали убивать всех людей, которые двигались в этом поезде. В частности, там убитым. Это историческое событие. Это не мог Шари этого выдумать. Это историческое событие. Информация о котором есть не только в открытых источниках, в официальных источниках, польских, ну и, конечно же, украинских также. Я не выходил в этот эфир. Я не называл их шовинистами, хотя мог бы назвать. Это мое личное дело, как кого называть. И за это сообщается, что это была пропаганда, направленная на внедрение в сознание населения Украины и Российской Федерации ложных идеологем по неправильности нынешнего курса Украины и провокации межэтнического украинско-польского конфликта. Ставил под сомнение курс Украины. Если бы я прочел вот такой оборот, ставил под сомнение внешний и внутренний курс государства Украины в 1973 году в Советском Союзе, может быть, я бы не удивился. Сейчас уже тоже мало чему можно удивиться в государстве Украины. Итак, я ставил под сомнение внешнеполитический курс Украины. Далее, 7 ноября 2020 года, настойчиво продолжая осуществлять свой преступный замысел, Шари на своем собственном канале, действуя умышленно, с целью ущерба суверенитету, территориальной целостности и неприкосновенности информационной безопасности, сообщил, что наконец нашли виновного в потере Крыма, в котором сознательно распространил неполную и предвзятую информацию о деятельности СБУ. При этом Шари использовал такие ложные и оскорбительные высказывания: «тупые свиньи из СБУ», политическое преследование этой действующей недовласти, преследование главы оппозиционной партии, которая очень сильно печет этой действующей недовласти. Эксперты показали, что это формирует у целевой аудитории недоверие к существующей власти и деятельности Службы безопасности Украины. Служба безопасности Украины обвиняет меня в том, что я формировал недоверие к действующей власти. Если ты не доверяешь действующей украинской власти, тебе грозит 15 лет. А также в том, что я называл представителей Службы Украины, безопасности Украины, тупыми свиньями. Если вы прочли это подозрение и пришли к выводу, что в Службе безопасности Украины работают не тупые свиньи, напишите об этом. Указанные действия гражданин Шари совершил умышленно в ущерб суверенитету, территориальной целостности и неприкосновенности Украины. Здесь приводится множество экспертного мнения. Вот, к примеру, Киевский научно-исследовательский институт судебных экспертиз Министерства юстиции Украины провел вот этот анализ тому, что мои выступления были направлены на формирование негативного имиджа Украины путем распространения недостоверной информации, в частности, относительно событий во время революции достоинства. Таким образом, при описанных обстоятельствах Шари подозревается в государственной измене, то есть в деянии, умышленно совершенном гражданином Украины в ущерб суверенитету, территориальной целостности и неприкосновенности информационной безопасности Украины. Следователь Следственного управления Главного управления Службы безопасности Украины в Киеве и Киевской области Савенко Олег Олегович согласовал этот бред сумасшедшего. Прокурор Киевской городской прокуратуры Сибиряков Алексей Александрович. На этом у меня все. Теперь вы знаете, за что мне грозит от 12 до 15 лет тюрьмы, а также за что я уже объявлен в межгосударственный розыск. Впоследствии они намереваются отправить эти материалы в Евросоюз
и также запросить у Интерпола мой розыск как опасного преступника. До свидания.